Буду ставить в доме камин. Для переходника вот я буду использовать, как я и думал, толстоватый шнур оказался. Огнеупорную смесь. Здесь установили эту изнутри, а не снаружи. Поближе. Так, на скорую руку, конечно. Это новая серия роликов про камин. Буду ставить в доме камин. Те, кто подписаны давно на канале, знали, что прошлой зимой я сделал из газового баллона печку, потому что электричество пропадало и нужно было как-то поддерживать тепло в доме. На этот год я вот решил поставить камин. Он выдает 13 киловатт, в принципе, должно хватать. Минус, конечно, камина, что он не работает 24/7, не может он работать. Иначе может корпус треснуть, ему нужно давать время остывать. Ну, в принципе, расчет такой, что он будет отапливать ночью, в самое холодное время суток. И вот помощник для заготовки дров на зиму. Это небольшая пила, компания DeWalt. И она на аккумуляторе. Тихо работает. Только вот сегодня забрал. Сейчас буду распаковывать, тестировать. Но в этом видео я покажу, как я буду устанавливать камин на первом этаже. Вот это самое место, выход дымохода с первого этажа. Практически попадает в стенку. Нужно будет немножко больше отступить, я думаю, сантиметров 5, уйти в сторону. Получается, вот тут стенка проходит. Вот. И дальше классно получается вдоль стены. Стена будет прогреваться и уходит в потолок. Значит, я уже сходил на второй этаж, на чердак. Чуть позже покажу, что там да как там. Был там, на телефон не взял. В общем, если вести отсюда сюда вверх, то тут как раз балка стоит центральная. Получается, с правой стороны здесь скос крыши идет, а с той стороны еще одна такая, там тоже скос крыши идет. И ее нельзя никак трогать. То есть нужно будет здесь поднять и уйти чуть-чуть правее. Или левее. Но, скорее всего, правее, потому что там крыша вниз идет, и мне туда будет удобнее добраться. Вот как-то так. А вот та самая балка. Вот, получается, она как раз через это отверстие проходит. А вообще, получается прикольно. Первый этаж будет отапливаться. Через второй этаж я пущу обычную трубу. В идеале здесь можно обложить кирпичом ее, и она будет обогревать весь второй этаж. Поддерживать в тепле. Так, это наше сверло. Слишком близко к стене, чуть-чуть отступили. Здесь где-то 20-ка. 19,5-20 будет отверстие. Немножко сместил в эту сторону. Стена у нас здесь проходит. Отступил там буквально 2-3 сантиметра от стены. Тут она неровная. Практически она будет вплотную прилегать к кирпичу. И здесь можно будет обложить кирпичом. Вот так вот аккуратно. Как по мне, идеально. Будет нагревать эту стенку. Тепло будет сюда идти, в эту комнату. И здесь будет прогревать. Как сделать отверстие 20-ку, если нет коронки? С помощью болгарки и дрели. Так, первая задача — убрать стяжку. Взяли верхний слой, достаточно большой, стяжки.
керамзит еще снизу. Вот, сделал приблизительно, наметил круг плюс-минус. Вот он. Короткое сверло. Сейчас придется брать сверло подлиннее и им делать дальше отверстие. В результате общими усилиями всех инструментов получилось у нас отверстие. 180-ка смело проходит. Мы уже проверим. Снизу еще обрежу арматуру и все. Можно прокладывать трубу. Дымоход. Соединение у нас конусовидное. И внутреннее отверстие у края где-то 165. Было принято решение взять трубу не 180, а 160 и сделать по конденсату. Для переходника вот я буду использовать 0,3. Ее так вставить. Здесь у нас шибер, и он нормально открывается, закрывается. Вот, сейчас я обрежу. Такая длина не нужна, как раз из-за каемки. Сейчас я вам покажу на другой. Как раз каемочка такая выпуклая. Он должен плюс-минус четко стать. И в него уже будет входить труба. То есть из 0,3 мы сейчас сделаем переходник. И труба у нас будет идти по конденсату. Вот что получилось. Вот такой вот переходничок. Теперь из-за бортиков он не должен провалиться. Вот он не проваливается. Все, готов переходник. Надо будет смазать герметиком. Возможно, я положу сюда еще шнур. Теперь нужно его покрасить. Его и еще 2 метра трубы, которые будут идти через первый этаж. Я хочу, чтобы они были черного цвета. Так будет красивше. Сейчас я беру такой комплект и буду проклеивать внутреннюю часть трубы на первом этаже. В переходнике то же самое буду делать. Вот здесь, и 2 трубы. Проклеил внутреннее пространство шнуром. Сейчас буду пробовать одевать. Уверен, подходит ли она. Может быть, немножко толстоватая. Какие здесь у нас 0,8. Возможно, нужно где-то 0,6. Как я и думал, толстоватый шнур оказался. 0,8 не заходит он туда. И вылазит. Надо брать 0,6. Ну что ж, будем заказывать, переделывать. Одел переходник, благодаря такому нехитрому инструменту запихнул по периметру шнур. Сейчас придавлю. Останется там внутри. Все, переходник плотно прилегает. Внутри шнур. Все, дымить ничего не должно. А вот сюда шнур не получается положить, слишком он толстый. И он просто, когда одеваешь следующую трубу, он срывается. Будем надеяться, что не будет дымить. А если уже будет, мы будем по ходу что-то решать. Так. Видите, начинаю одевать, и он срывается просто. Немного подумав, я решил,
шнур пустить под обтяжку. Тут есть зазор небольшой. Получается, когда ее затягиваешь, труба все равно двигается. Как раз шнур под ним даст лучшую фиксацию и не будет пропускать дым, если он там вдруг будет идти. Вот здесь он может выходить, а так сейчас я его зажму и все. Таким вот образом решил вопрос. Посмотрим, как оно будет на практике. Сейчас затяну и посмотрим. Все зажал, и теперь она неподвижная. Со шнуром держится гораздо лучше. Внутри шнур. Я думаю, теперь переживать за то, что будет проходить туда дым, не стоит. Сейчас задую краской немножечко, что есть царапинки при монтаже, и будет красота. Сварил вот такую вот подставочку под камин. Так, слепил из того, что было. Сейчас ее покрашу. Так выглядит покрашенный вариант. Примеряю место. Зачищаю стенку. Сначала думал только этот уголочек сделать, но сейчас решил до двери брать обои старые и немножко подкрасить. Выглядеть должно как-то так. Наше место под камин. Ну и в целях безопасности нужно под камин положить лист, под эту стойку, лист металла. Если вдруг уголек выпадет или еще что, чтобы не загорелось. Вот вместо листа металла я решил положить старую плитку. Вот у меня есть плитка, я его положу на обычный герметик акриловый. На него я ложил гипсовую декоративную плитку возле печи. Вот она. Этот клей акриловый хорошо себя показал. По этой причине решил использовать его. Особо там заморачиваться не буду. Мне нужно просто, чтобы она не ездила, зафиксировалась немножко. И в случае чего, если буду демонтировать, то легко снять и потом убрать этот акриловый клей и так далее. Приступаю к работе. Посмотрим, что получится. Та-дам! Подставка. At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late. Tomorrow never comes until it's too late. You could be sitting, taking lunch. The news will hit you like a punch. It's only Tuesday. You never thought we'd go to war. After all the things we saw, it's April Fool's Day. Tomorrow never comes until it's Так, черновой вариант. Эту дырку я особо ничем не буду заделывать, я имею в виду бетон. Сейчас я его покрыл первым слоем водоэмульсионки. И еще пару слоев положу, чтобы он не был такой серый.
Вот, на трубу один окопник, он часть закроет. И с этой стороны не буду ничего замазывать. На это есть причина. Чуть позже вам расскажу. Пришел конденсатосборник. И я начинаю собирать конструкцию. Здесь у меня труба пойдет в сторону немножко, чтобы вывести мимо балки. Сейчас соберу, примеряю. Там уже покажу, когда установлю всю конструкцию. Зафиксировал трубу. Все, можно идти смело вверх. Проделал отверстие. Что где-то час мучился одним, вторым инструментом, третьим. А потом вспомнил, что у меня есть супер инструмент. 3 минуты. 3 минуты. Все готово. Ставим первую утепленную трубу. Готово. Установили трубу через крышу. Здесь я еще буду отделять чем-то. Или ватой каменной, или специальным материалом, похоже на гипсокартон. Здесь установили это изнутри, а не снаружи. Все еще закреплю. Задули там пенкой. И замазали мазут с такой специальной крышей. Типа жидкий рубероид. Чтобы ничего не затекало. Ничего, вот так это выглядит. Так выглядит наша труба. Где-то 2,5 метра. Поближе. Вчера натянули растяжки. Крепко держится. Все хомуты стянул. Закрепил. 3 крепежа. 1, 2, 3. И площадочка. Здесь все готово. Здесь еще есть работа. Сейчас либо эту плитку положу на цемент специальный. Или есть еще идея. Сейчас посмотрим, что лучше. Кирпичом обложить или оставить плитку? Пишите в комментариях. Установка подходит к своему логическому завершению. Я купил плиту специальную огнеупорную по типу гипсокартона. Только огнеупорную. Зашил здесь все бока. Вот. Сейчас подошью. И все. Нагревается эта штука достаточно нормально. Вот здесь конденсатосборник работает. Ну, отлично. Прошел дождь. Здесь была вода. Я ее слил. Хочу сейчас сделать здесь отверстие. И пускай стекает сюда, в кастрюлю. Пока мест так. Все, подшиваю. Зашил, подшил. Так, на скорую руку, конечно. Но, учитывая того, что второй этаж нежилой, главное обезопасить. Давай. С этой стороны тоже прикрыл. Придавил кирпичом. Все. Четко. Монтаж закончен. Дырочки просверлил. Теперь будет все стекать в большую емкость. На этом данное видео подходит к концу. В следующем видео я расскажу уже спустя месяц работы камина. Как поддерживать температуру здесь, на втором этаже, и как прогревают дом на первом этаже. Так что будет интересно, подписывайтесь, следите за обновлениями. До новых видео. Вот эта вот сосна, которая сбоку, М-м. она уже высохла? Нет, конечно. Так, наша самая первая растопка. Смотри, да, видишь? Да. Вчера была первая растопка. Вот настолько запачкалось стекло.
Сейчас я его еще не буду очищать. После этой. С этой стороны клей немножко подгорел. Короче, фишка в чем? Вчера затопили, как повалил дым. Совсем забыл о том, что нужно первую одну-две протопки, чтобы краска выгорела. Вот, еще хочу сказать, в интернете нашел метод растопки. Снизу самые большие, следующий этап чуть-чуть поменьше дровишки, ну и сверху уже бумага и мелкий. И оно разгорается здесь. Сверху начинают угольки падать, загораются эти и потом самые нижние. Тем самым оно выталкивает пробку воздушную. Сейчас не сильно чувствуется, потому что на улице там плюс 20, но когда температура минусовая, образовывается пробка. Вот. И может быть плохая тяга поначалу, пока теплый воздух не вытолкнет эту пробку. Сейчас я вам продемонстрирую еще раз, как это все работает. Сейчас у нас утро, ну как утро, где-то 12 часов, почти 12. Я хочу протопить на максимуме, для того, чтобы остатки краски вышли. И вечером уже можно было топить в плане отопления. Вот видите, угольки падают вниз. Внутри все нагревается. И тем самым подхватываются нижние дрова.